وبركاته. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. Судный день, и мы с вами начали разбирать вопрос заступничества в судный день, и мы с вами привели несколько хадисов, может быть, даже отрывки из хадисов, потому что хадисы такие длинные довольно-таки, и мы с вами говорили о том, что в судный день страх и ужас людей дойдет до такого уровня, что они не будут знать, не будут понимать, что им делать, куда им идти, и кто-то скажет: идите к Адаму, он ваш отец, и пусть он что-то скажет за вас. Все придут к Адаму, Адам скажет: идите к кому-нибудь другому. Все придут к Нуху, к Мусе, к Ибрагиму, к Аиса, алейхиссалям, но никто из них не будет брать на себя ответственность, встать перед Аллахом и сказать что-то за них, за людей. И тогда они придут к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, на что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, скажет: да, я для этого, то есть я для того, чтобы заступаться за вас перед Аллахом, и он сделает суджуд, падает ниц перед Аллахом, и Аллах научит, откроет ему те слова восхваления Аллаха, хамд, сана, которые Аллах Тааля еще никому не открывал. И он будет возвеличивать, восхвалять Аллаха этими словами, и как уже результат вот этих восхвалений Аллах скажет: о Мухаммад, подними голову и проси, и будет тебе дано то, что ты просишь, и заступайся, и твое заступничество примется. И вот здесь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, будет заступаться за свою умму, И хадисов, дорогие братья, очень много про шафаа. Сегодня мы, иншаллах, подытожим их. И нужно сказать, что вот, машаллах, вот посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, несмотря на то, что его умма будет самой многочисленной, мы из хадиса знаем, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что он увидит в судный день пророков, за которыми там может быть дюжина людей, да, может быть 10-20 человек. Будут пророки, за которыми будут идти 2 человека, 3 человека. Получается целый пророк, к которому приходил ангел Джибрииль, который принимал от Аллаха откровение и который работал, трудился на пути Аллаха так, как они были самые лучшие, самые достойные, самые мудрые, да. И за всю жизнь, за свою, он, может быть, призвал 2 человека всего. А будут пророки, за которыми ни одного человека не будет. Поэтому это уже показывает, что несмотря на результат, или же несмотря, что мы не видим результата, да, вот иногда бывает, что имамы приезжают, когда я их посещаю, они говорят: вот я, говорит, сколько лет работаю, а вот как 10 человек на намаз ходили, так и ходят. Я говорю: в судный день, если эти 10 человек будут стоять за тобой, это уже это великая милость Аллаха. Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: если один человек найдет истину через тебя, да, мы понимаем, что Аллах наставляет на путь истины, Аллах открывает сердца, но Он доводит до людей через кого-то. Были пророки, сейчас нет пророков, есть проповедники, есть просто брат-мусульманин, который пришел и сказал: брат, вот это иман, это таухид, это есть, что такое хорошо, что такое плохо, да, объяснил, все. И он пришел, он был причиной. Пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: если через тебя Аллах наставит одного человека на путь истины, это лучше для тебя, чем иметь красных верблюдов. То есть красный верблюд — это во время пророка, да, у арабов это была, очень большая редкость. Это, Бугатти в гараже или там Роллс-Ройс, да. Поэтому,
это великая милость Аллаха. То, что ты был причиной того, что у человека изменилась судьба. Он шел в ад, а теперь он идет в рай. И ты причина этому. Поэтому вот это показывает. Целые пророки, они работали, они трудились, делали джихад на пути Аллаха, и никто за ними не пришел. А тут я говорю: Хазрат, 10 человек стоят за тобой. Хотелось бы, чтобы 15, надо трудиться, надо работать. Дуга делайте. Вы все уйдете, покинете эту жизнь, а Аллах наставит вашу деревню, ваше село, ваш город на путь истины. Посредством ваших молитв. Поэтому и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, увидит огромное количество людей на горизонте и спросит: это моя умма? Нет. Ангелы скажут: это умма Муса, алейхиссалям. Это последователи Муса. А где моя община? И ему покажут еще большее количество людей. И это будут последователи нашего пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. И вот, несмотря на то, что его умма самая многочисленная, и Аллах дал самый большой баракат его умме, он будет заступаться, он будет бороться, вот так давайте скажем, за каждого члена своей уммы. За каждого будет бороться. И у кого-то встанет вопрос: в ад или в рай. Он будет бороться за него, чтобы он был в раю. У кого-то встанет вопрос, может быть, он окажется между раем и адом, может быть, и благодеяний, и грехов у него будет поровну. У кого-то встанет вопрос, посредством его дел Аллах дал ему 4-ю степень рая, а пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, будет заступаться за него, чтобы Аллах дал ему 5-ю степень. То есть он в раю, но пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, будет заступаться, бороться за то, чтобы его степень была выше. И вот так он будет бороться за каждого члена. Поэтому он ближе к нам, чем наши мамы, чем наши отцы. Потому что его доля в нашей жизни, в нашем счастье, в нашем благополучии больше, чем доля наших матерей, чем доля наших отцов, чем наших супруг и детей. Поэтому мы не сможем быть верующими, пока он не будет ближе к нам, чем наши родители, чем мы сами. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: если хотите хотя бы постараться понять, каково услышать, принять мою кончину для моих сподвижников, то представьте себе, что вы в один миг потеряли всех своих родных и близких. Вот вам пришла весть, что все ваши родные, у кого кто есть на земле, они в один миг все умерли. Он остался один. Все, и мать, и отец, и жена, и дети, и брат, и сестра, и дяди, и тети, все умерли. Все твои друзья умерли. Вот это было страшнее этого для каждого сподвижника, потому что они любили пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, больше, чем своих матерей, отцов, детей. Иногда, когда встречали воинов после сражения, мамы, они смотрели пророка, а не своих сыновей. Потому что непонятно же, кто вернется и кто нет. Каждый смотрел, у кого люди погибали. И они смотрели пророка, потом они успокаивались и смотрели своих сыновей. Сыновья были потом. Сначала они хотели удостоить. Даже были случаи, когда пошла весть, что пророк умер, мать выходит, сподвижница, и смотрит, пророк идет. Она идет к пророку, вот так дергает, хочет потрогать, что он живой. Дергает пророка за плащ, за одеяние и говорит: ты жив. То есть все, он жив. А оказывается, у нее сын умер. Поэтому это, понимаете, это все оно собирается. И в судный день это люди поймут, как этот человек, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, он будет бороться за каждого. Когда ангелы будут страшиться перед Аллахом, молчать. Когда пророки будут дрожать перед Аллахом, и все будут молчать. И пророк будет бороться за каждого. И
Почему мы должны любить его больше всех и вся? Значит, хадисы, которые мы с вами привели, они указывают на следующие виды заступничества шафаа в судный день. Первое – это шафаатуль кубра, это величайшее заступничество. То есть это заступничество под силам только тому, который займет макамуль махмуд, вот это хвалимое место. То есть вот после азана, азан дугасы, мы читаем специальный зикр, да? И вот там мы говорим «Ати Мухаммадан аль-Василя». «Ати Мухаммадан аль-Василята валь-Фадиля». Дай, о Аллах, одари Мухаммада Василя. Вот этим местом, макам аль-Махмуд, то есть это хвалимое место, вот это место займет только один человек в истории всего человечества. И Пророк ﷺ сказал, что Аллах показал ему это место. И ангел сказал, что только в судный день это место можно будет занять. И Пророк ﷺ сказал, что я надеюсь, что Аллах даст мне, одарит меня этим местом. И поэтому Пророк ﷺ сказал, кто будет просить при жизни для меня вот это хвалимое место, макам аль-Махмуд, за него я буду заступаться в судный день. Поэтому, когда делаете вот этот зикр, говорите, обязательно пропускайте через сердце. Вы просите у Аллаха вот это величайшее место, которое бргнекшиге, все, больше никому не будет. Ни пророкам другим, вот только одному человеку. И Пророк ﷺ сказал, что я надеюсь, что это будет мое место. И вот мы просим, чтобы потом Аллах дал возможность ему заступаться за нас. Вот это называется величайшее заступничество, от которого все пророки будут бессильны. То есть перед этим. Поэтому это первое. Второе. Заступничество за грешников из числа верующих. То есть здесь, конечно, условие, чтобы человек был единобожником, чтобы человек был мусульманином, чтобы он умер мусульманином, даже, может быть, если он совершал грехи, большие грехи. То есть если человек погибает в ширке, умирает в ширке, если человек умирает в куфре, все бесполезно. Для него, ему делать какой-то шафаа, просить что-то бесполезно. Поэтому даже если кафиры умирают, за них даже дуа нельзя делать. Все, это уже Пророк ﷺ хотел сделать дуа, но Аллах запретил за его дядю дуа делать. Поэтому все, здесь уже все. Но если человек умер единобожником, верующим, но грешным, и они должны попасть в ад, Пророк ﷺ будет за них заступаться. Вот давайте перечислим. Заступничество посланника Аллаха ﷺ за людей, у которых будут поровну благих и скверных дел. Это вот заступничество, один из видов заступничества. Также Пророк ﷺ будет заступаться за людей, чтобы Аллах позволил им войти в рай. То есть они должны были отправиться в ад, но Пророк ﷺ заступился за них, и они с дороги в ад их переведут уже в рай. Так ведь? А также, кто попал уже в ад, задача их вывести оттуда. То есть, если человек единобожник, верующий, милости Аллаха, Пророк ﷺ будет заступаться, и Аллах простит им, и выведет их из ада, и они будут в раю. Про них говорится как джаханнамиюн. То есть, это обладатели рая, они будут называть их джаханнамиюн. То есть, это адские пришли. Вот они, адские пришли, они будут все обгорелые, черные, потом их там умоют, почистят в специальных райских реках, и они уже будут как наравне с другими. Также говорится про заступничество, цель которого возвысить степень входящих в рай. То есть об этом вот мы говорили. Он достоин, может быть, 3-й степени, а Пророк ﷺ заступится за него, и он окажется в 5-й степени, там, 7-й степени, или там Фирдаусуль Агля. Так ведь? Вот это тоже одно из заступничеств. Также заступничество за некоторых людей, чтобы они все равно войдут в рай, но пророк будет заступаться, чтобы они вошли в рай без расчета. Об этом есть хадисы. Пророк ﷺ сказал, что
70 тысяч из моей уммы, они войдут в рай без расчета. То есть у них просто не будут ничего спрашивать. Они предстанут перед Аллахом и в рай. То есть пророк саллаллаху алейхи ва саллям будет заступаться за них, чтобы Аллах их вел в райские сады без хисаба, без заступничества, без расчета. Также мы знаем с хадисов, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям будет заступаться за своего дядю Абу Талиб. Абу Талиб, конечно, пророк не сможет вывести его из ада, да, это ему не по силам, но он попросит у Аллаха облегчения для него, и в итоге огонь покроет только его ступни, но от этого огня будет у него кипеть мозги. Также есть виды заступничества, которые по силам будут и пророкам, мученикам, шахидам, праведникам, ученым и просто мусульманам. То есть, если человек вел праведный образ жизни, был богобоязненным, Аллах может ему разрешить заступаться за своих братьев. Об этом тоже есть хадисы. Но мы должны понять основу заступничества. То есть, никто, ни один пророк, ни наш пророк не сможет заступиться ни за кого из рабов Аллаха, кроме как соизволения Всевышнего Аллаха. Аятуль Курси, почитайте. Так ведь? Илля би идни. Без его разрешения никто ни за кого не будет заступаться. И суратуль Анбия, 28 аят. Аллах сказал, они заступаются только за тех, кем Аллах доволен. То есть, если Аллах даст разрешение заступиться, то они заступятся. И поэтому Ибрахим, Халилюр Рахман, то есть мы знаем, Ибрахим, он был любимым другом Аллаха. Это был одним из лучших пророков. Так ведь? И Ибрахим, алейхиссалям, мы знаем, его отец погиб, будучи неверующим. Да? И Аллах не примет его заступничество за отца. Поэтому Абу Хурайра передает хадис, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, в судный день Ибрахим встретит своего отца Азара, лицо которого покроется пылью и потемнеет от скорби, потому что ему нужно в ад. Так ведь? И Ибрахим скажет ему, не говорил ли я тебе, чтобы ты не перечил мне? То есть он довел до него истину. Он говорил, я абати, о отец мой, атиемминем, то есть ласково. Он говорил, не поклоняйся шайтану, а поклоняйся единому Аллаху. И Ибрахим, его отец скажет, то есть Ибрахим скажет, не говорил я тебе, чтобы ты не перечил мне. Его отец скажет, сегодня я подчинюсь тебе. Ну, судный день, а какой уже толк? Так ведь? Тогда Ибрахим воскликнет, о Господь мой, поистине ты обещал мне не позорить меня в тот день, когда рабы твои будут воскрешены. Но может ли быть что-либо позорнее удаление моего отца? То есть то, что мой отец окажется в аду, для меня это самый большой позор. А ты мне обещал, что не будешь меня позорить в судный день. И Всевышний скажет, поистине я сделал рай запретным для неверующих. А потом ему будет сказано, о Ибрахим, что это у тебя под ногами? И когда он посмотрит туда, то увидит забрызганную кровью гиену, то есть ад, которую схватят за ноги и бросят в огонь. Поэтому даже Ибрахим ничего не сможет сделать. Иногда же говорят, улам, ты вот намаз читаешь, ты нас, давай там в судный день всех нас в рай, да? Или там, у меня там отец хазратом был, да? Ибрахим ничего не сможет сделать. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, никого не сможет вести в рай, если этим человеком не будет доволен Аллах. Поэтому вот это и есть шафа'a. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.